Селище Опитне, одне з декількох населених пунктів, що знаходиться в притул до Донецька. До війни тут жило 700 осіб. Зараз декілька десятків. Будинки знищені, фактично знищена вся інфраструктура. Он дерево, прильот міни. На У нас человек было. забегал в погреб последним да. в спину осколки. О, БМП стояла, да. э, радиаторы пробили, осколками подвалы не приспособлены к тому, чтобы прятаться, ну, ну от осколка она спасет, сейчас, от... если, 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 но... было так, было, что перекрестный был, танки стреляли, так... Это... тут в дома ходили, ну вот если плохо кому-нибудь обращаемся к солдатам, потому что, ну как бы сюда скорой заехать, во-первых дорога здесь ужасная. Вот бабушкин плохо было. Ехали на Водяна. Дорога, конечно. Там никакая скорая не пройдет. Везде ход Типа... Да. Машину уже тупо била, там минами посекло. тоже приехали, то спокойно, тут раз. Так вот здесь это мы так сейчас ездим спокойно этой дорогой. Тут по идее по ней ездили, ну, ну, ну да, стрёмно вообще. Как видите, разбитый. Два прямых попадания в дом, два прямых в кухне. Вот град лежит. На Новый год он мимо прилетела. Так что, как можно сказать, что случилось? Постепенно летит. Это был жилой поселок с людьми, с водой, с интернетом, с садиком, со школой, с ДК ходил автобус сюда. Полностью инфраструктура была, будь здоров. Пластиком помененный водовод перед войной был, 6 километров. Было все. Куда можно с семьей, 7 человек выехать? Часть семьи в Авдеевке находится, часть семьи здесь. Прячутся все. Я думаю, солдаты тоже прячутся. От этого никуда не денешься. Мене зовуть Андрій, позивний мій Еверест, я заступник командира роти. Останні декілька днів почасті обстріли. Обстріли загалом з стрілецької зброї, але присутні крупнокаліберні кулемети, також протитанкові гранатомети. Останні пару днів з літної смуги аеропорта працює танк. Стало складніше, тобто сирість, краще трошки був невеличкий мороз, ніж сира вода. Але хлопці бойові, тобто тримаємося як може.